А вот там посмотрите, какая трубчатая фигня. Да. Тут все очень красиво, вот так вот. Тут палец тут торчит чей-то. Чем этот ужас, в котором мы были? Ну почему? Там очень красиво было. Юра на фоне Санта-Крус. Едет за Ромом, да. А с другой стороны побережье. Коля, фотографируешь, да? Да. Площадочку. Смотри, какие скалки вон с той стороны. Леруша, ты тоже тут? Там Европа. Значит, на там Антарктика. Океан. Америка где? Океан. Америка там, Америка, через город. Да, Америка далеко. Да, помните, знаете, Африка они любят устанавливать стал. Это называется в тени папоротника. Вот папоротник, а вот Миша, он... Миш, не ломай папоротник. Банан и цветок банана. И еще один цветок банана с бананами. Нет, иди, прямо иди, потом увидишь. А вот сейчас смотри налево, чуть-чуть вперед. Видишь? Банан. Ну, ведь он просто даже... С цветком. Раздянет. Человека-паука? А? Где там? Ой, здрасте. Очень ты такой интересный. Нога. Здесь был дом, а теперь только проваленная крыша. Здесь только фасад. А вон там, вдали, Африка. Не видно. Юра, это все-таки восточный берег, а значит, основная-то волна была, что ни говори, а с запада и с юга. Ну, так обычно бывает, оттуда шторма идут. А вот сюда просто так загоняет лодку, ты ее вытаскиваешь. Ну что, Тат, дошли? Миша! Миш! Посмотри сюда!
Ну вот так ждешь и не дождешься, чтобы она плеснула хорошо. Вера тоже ждет. Тут были крабы, но они убежали. Это дикорастущий гладиолус. Самая южная точка Ориса. Вот Миша сдувает. Так, вот там порт. Тут кайфуем и кафуем. Вчера был штиль. Жалко, что у нас болит, поехали. Нет, Лерочка, надо было отдохнуться. Нет, сегодня. Да там можно было вообще. И вот такая вот тут сверху складчатая отдельность, как говорят. Коровью территорию. Южный ветер свежий. Идем по тропе, а под нами вот такие волны. Вот наша, как она называется? Фая Гранде. Фая Гранде. Фара. Вот по-русски написано фара. А где пропасть? Вот там, внизу. Так до нее далеко еще. А ты можешь посмотреть без этого аппарата на меня, а, Леруш? Сейчас, подожди. Давай я тебя сначала с ней фотографирую. Вот. И вот в таких вот дебрях ужасных, можжевеловых,
почти вертикально вниз. Понта дель Гадо, нет магазинов роскошных, гор синеватые глыбы тают в окрестном тумане. В городе Понта дель Гадо девочка смотрит в окошко красной огромной рыбы, солнце плывет в океане. В городе Понта дель Гадо, там, где сегодня пишу я, ключ Дон Жуаном зеленым одолевает балконы. Трели выводит цикады, улицы лезут по склонам, я в свином уличном шубе, цокот медлительный кон. Спят под лесами вулканы, как беспокойные дети, подняли жесткие канны, красные свечи соцветий. Ах, это все существует, вот уже 8 столетий. Юбки метут мостовую, трогает жалюзи ветер. Если опять я устану от ежедневной погони, сон не приснится знакомый, ночи короткой награда. Хлопают черные ставни, цокают звонкие кони. В городе Понта дель Гадо, в городе Понта дель Гадо, хлопают черные ставни, цокают звонкие кони. В городе Понта дель Гадо, в городе Понта дель Гадо.